тобой. А подальше все пошло, поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в которой прячется тепло? Где обиды, а где боль? Все пройдет само собой, как на рану сыпать соль. Ведь ранила меня стрельной боль. Я брожу по улицам один, к черту этот карантин. Я болен тобой был, расстреляла мой тыл, находила 100 причин, дабы нам не быть вместе. Типа тебе со мной стало тесно. Ой, сложно быть одному, вроде места себе не нахожу. Да-да-да, хватит мне врать. Я был как Атика, тебе лишь бы слинять. Ну а теперь дверь закрыта, давай ищи выход. Я не хочу тебя понимать. Друзья говорили,